Наш уклад не мерьте, мы живы, слава Богу, ну а смерть что за печаль? Опять за нашу смерть себе добавит крестик на мундире, и сталь звенит, и золото. Bon, mon père, Pierre Janel, avait donc fait l'école de Saint-Cyr, qui est la grande école d'officiers française. Puis il est parti pour... enfin, il a commencé à piloter en France. Et puis, à l'appel du général de Gaulle, il a quitté la France pour... donc il est devenu déserteur pour rejoindre le général de Gaulle à Londres. Мой папа стал пилотом во Франции, начал свою карьеру, и затем, когда началась война по призыву Шарля де Голля, он покинул Францию и стал дезертиром. Donc il a répondu à l'appel du général de Gaulle qui a demandé des volontaires pour partir en URSS, combattre les nazis. Et donc il est parti, il est passé par l'Afrique du Nord, il est remonté jusqu'à Moscou. Et à Moscou ils ont été à Toula et puis ils sont arrivés à Katianki. Donc il était en août 1943. В августе 1943 года папа прибыл в Хатенки, добавился к Нормандии. Donc là, ils sont habitués à combattre avec les avions russes, puisqu'ils avaient choisi de piloter sur des avions russes. Et le 29 septembre 1943, il y a eu un combat, parce qu'ils avançaient vers Smolensk, et son avion est tombé en flammes, et son parachute s'est pas ouvert, donc il a été blessé, il a eu la colonne vertébrale brisée, et en fait on l'a ramassé après ça, il y a une infirmière russe. 25 сентября состоялся первый боевой вылет с Хотенок, и в бою самолет был подбит, и он прыгал с парашютом, но парашют не раскрылся, и он упал на землю и сломал себе позвоночник. Но санитарка увидела, что он был еще жив, подползла к нему и легла на него и обогревала его своим телом всю ночь. И только на утро их забрал санитарный самолет. Il a été ramené auprès de ses amis, et après ça, il a été transféré à Moscou, à l'hôpital où il est resté 6 mois. Et 6 месяцев он оставался в госпитале в Москве. Avec d'autres Russes, avec qui il a eu... С другими русскими, которые тоже были ранены в бою. К сожалению, отец погиб на войне 2 года после окончания войны. Après la fin de la guerre. Спасибо. Bon. C'est Geneviève, дочка Пьер Жанеля. Bonjour, excusez-moi, je suis... On dépose la bière. D'accord. Et puis après, je vous invite à aller pour le dire aussi. Non, c'est pour donner l'ordre, parce que je vais donner l'ordre à Kachenko, et puis après à monsieur. Et après...
Мне очень приятно встречать на этом месте, которое многое значит и для граждан России, и для граждан Франции, встречать наших гостей с ассоциацией «Мемориал Нормандия-Неман». Я очень рад, что мы наконец встретились, рад всех пригласить на аэродром Хотенки, на котором предки наших гостей, их родители, отцы вместе с советскими летчиками совместно убили общего врага. Je vous invite aussi sur l'aérodrome. Всех приглашаю на аэродром. On vous attend à l'aérodrome. Mais les paysannes de la région l'ont extrait, l'ont caché pendant la nuit dans une grange. Pourquoi? Parce que les Allemands voulaient absolument prendre le trophée, et notamment des renseignements sur cette escadrille qu'ils savaient combattre ici. Et Jean Tulane était mort dans ce moment. Alors, Jean Tulane était mort, et il a été, disons, substitué aux Allemands, caché, enterré provisoirement dans une tombe, à l'abri des Allemands, et ce n'est que secondairement qu'il était relevé, et qu'il réside maintenant, dit-on, et il semble que ça soit vrai, au cimetière Vedenskoye, sous la tombe. Ici gît un pilote inconnu du Normandie-Niemen. А еще один случай, когда погиб Жан Тюлян, местные жители прятали его тело, чтобы оно не досталось немцам, потому что они очень хотели получить это как трофей командира Нормандии. Appliqué à la lettre un proverbe russe, m'a-t-on dit, on n'abandonne jamais un ami dans le malheur. Les pilotes ont été durant plusieurs années en colonie de vacances en Russie, colonie de vacances en vacances en Russie. Французских летчиков проводили каникулы в России. Coopération entre guillemets entre les armées. La seule fois où il est venu en France, vice versa, visite de l'armée de l'air française avec des Mirage 2000. Voilà en gros, si vous voulez, quelques gestes qu'ils ont de part et d'autre. У нас там жал, шелуджавый кусочек. Ну, у него какие-то консервы. Посидел, пожалел нас. Уже темно было, спасибо, сказал, ладно, как ехать. На второй день мы поехали опять все. Доделали это, зачистили. А потом уже много раз ездили, уже делали чистку, потому что легче там как-то. А так он замаскировать вас попросил? Да, самолет маскировать. Главное, А сколько вам лет было тогда? 14. 14 лет. Вот, это как раз фотография. А можете вы подойти? Не, сейчас оставьте карточку. Что? На медпункте. Я уже скажу, мы приехали самые первые, когда упал самолет. Не упал, а сел. И пожалел, посмотрел. Не знаю, они приезжали, а значит не знаю. Но не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю. По заданию 19 часов. Мы сейчас перейдем к стенду, где есть фотография 43-го года. Люфтваффе снимала, немецкая военно-воздушной силой. Maintenant, on va voir la photo qui date de 1943. C'est la photo qui représente l'aérodrome prise par l'armée allemande. De l'air. L'observation, quoi. Oui. Сейчас пройдем. Est-ce que c'est... Это следы ворона.
Ну, может быть, кто-то польет? Qui veut? Qui veut? Ее нужно сюда набросать, потом тую. Il faut mettre d'abord. Parce qu'avec mon bras, on fait pour Спасибо, я так поняла. пока я закапывать. Вот так вот надо работать. Чтоб не стояла работа. Оркестр 28-й краснознаменной Козельской ракетной дивизии. Прям вынес такой. И под один, и клали на носилки, и по двое уносили. Наши дети входят в авиационное звено, и сегодня мы принимаем у себя в гостях делегацию из Франции. И мы решили их встретить по русскому обычаю, хлебом и солью. Испекли для них каравай, и вот сейчас угощаем всех по кусочку. Просим угоститься. Сергеева Светлана. Откуда? Калуга. Спасибо! Не забыть ее, Танию с Татьяною подождать. Уважаемые дамы и господа, сейчас на ваших глазах разворачивается воздушный бой. В роли мистера Шмидта самолет «Злый», который сейчас подходит ближе к нам. За ним следует Як-52, изображая самолет Нормандии Немо. Так, внимание, на посадку заходит и дальше на взлет Як-2. Напомню, что за штурвалом у нас Юрий Медведь.